Всем привет! Продолжаем рубрику «Трек от А до Я». 25 марта 2008 год. Поезд Уфа-Самара. Я уже работал тогда барменом в «Огнях Уфы», заведение «Колизео». Именно там я познакомился со своей будущей супругой. Ехал на двухлетие моего племянника Егора. Текст сидит в голове, естественно, нужно куда-то его выплеснуть. Достаю бумажку, достаю ручку, записываю текст, пока ехал. Поехав уже в Тольятти, в город, где живет мой брат, беру гитару, хоп, трек готов. Потому что музыка уже сидела в голове, как обычно. Забываю, приезжаю в Уфу, зову своего кореша на переустановку винды, свисты на XP, кто понял, тот поймет. Просто переустанавливаем винду. Играю ему этот трек. И прошу, так как друга звали Антонов Антон. Антонову Артему привет. Играл в группах, разбирался в музыке. Он придумывает просто за несколько секунд соляк для данного трека. После формирования состава группы «Реверсивные отношения» данный трек был собран один из первых. И судя по статистике Яндекс.Музыки, которую мы сейчас видим, эта композиция занимает в ваших сердцах одно из лидирующих мест. А что же это за трек?